После затяжных дождей многим растениям требуется срочная помощь. Эколог Илья Рыбальченко рассказал Life.ru, как спасти урожай. Некоторым культурам уже не поможешь. Например, клубника потеряла цветы, а у корнеплодов началось гниение. Решение – биостимуляторы. Эпин и циркон он называет антидепрессантами для растений. Они могут помочь деревьям и перцам, особенно тем, кто посадил их в открытом грунте. Для будущих сезонов Рыбальченко советует теплицы и высокие грядки. А главное – дренаж. Те, кто заранее положил трубы и канавы, дождей почти не заметили.